суставы ноют, болят, скрипят, тяжело вставать, подниматься. Вот в этом 3D Flex Кубе собрано все необходимое, чтобы снять воспаление, облегчить движение, восстановить хрящевую смазку и сам хрящик. Здесь много компонентов: витамин D, витамин Е, глюкозамин, хондроитин, масло барага и амаранта. Все здесь необходимо для ваших суставов. Пишите в личку, расскажу, как заказать. Помогите своим суставам.